Ах, первый обзор был просто прекрасен, не находите? А как он классно рассказал про сюжет Hide and Seek. Кажется, новый обзор подошел. Я мигом. Здравствуйте, вас интересует Тинтин? Что ж, пожалуй, пока попридержим тему с Hello Neighbor и отвлечемся на что-то менее серьезное. На мультики, мультяхи, мультфильмы 90-х, самые классные ностальгичные мульты, в которых уже на второй минуте убивают человека. Думаю, все уже прочитали название видео, поэтому, без лишних слов, начинаем! Мульты, фильмы, сериалы смотри. Для начала немножко истории. Опять школа! В 1929 году бельгийский художник Жорж Пешмей-Вими начал выпускать комиксы под названием «Приключения Тинтина». Веселые красочные детективные комиксы про паренька, попадающие в различные интересные истории. И не подумайте, это не просто какие-то там детские никому неизвестные карикатурки. У себя на родине Тинтина знает каждая собака, а в его честь стоят памятники и даже выпускались монеты. Так вот, данные комиксы в 1991 году экранизировали в мультсериал, а в 2011 году небезызвестный Стивен Спилберг снял экранизацию 3 серий комиксов в один большой мультфильм. К слову, несмотря на то, что в мульте использовалась техника Motion Capture, создатели очень серьезно отнеслись к тому, чтобы сделать персонажей похожими на своих прототипов настолько, что даже неподготовленный зритель сразу поймет сходство. В общем, переходим непосредственно к мультфильму. Тинтин, гуляя по рынку, находит макет старинного корабля и путем невероятной торговли покупает его. Всего-то 2 золотых. Я дам вам 1. Идем. Просто чудесно. Не заворачивайте, я его так возьму. Вы не против, если я расплачусь чеком? Пусть парнишка назовет свою цену. Назовет свою цену? Я 10 лет приторговываю, но мне ни разу не предложили назвать свою цену. Ха, ты чё, ты же сам сказал. Всего-то 2 золотых. Я дам вам за него 200 франков. Не слушайте его, юноша, я предложу вдвое больше. Зря настаиваете, месье, я был первым. Даю 500 франков. 600 франков. Еще минуты 3 я стану миллионером. Корабль не продается? Всего наилучшего. Далее мы видим небольшую экспозицию, прям как в офисе Эдди из «Кто подставил кролика Роджера», или как в кабинете Дока из «Назад в будущее». В ней мы узнаем, что наш главный герой работает репортером, но при этом колесит по миру, собирая разные находки и разгадывая тайны. Никого не напоминает? В 1981 году, когда Спилберг снял свой первый фильм об Индиане Джонсе, поклонники Тинтина начали обвинять режиссера в плагиате. Стивен на тот момент знать не знал, что еще за Твин-Твин, но когда все разузнал, он захотел снять экранизацию данных комиксов. Но лишь после смерти художника в 1983 году режиссер получил на это права. Принеся корабль домой, пес по кличке Милу, которого решили адаптировать как Снежок, роняет корабль, и из его мачты выпадает маленький цилиндр. Тинтин, не замечая этого, решает сходить в библиотеку, где мы узнаем историю данного корабля. Корабль отправился с Барбадоса в 1676 году в одно из самых трагических плаваний в истории. Погибли все, кроме капитана. Вернувшись домой, шевалье Франсуа де Адок убедил себя в том, что его имя проклято. Лишь настоящий Адок сможет раскрыть тайну единорога. По возвращению домой репортер видит, что корабль спис, и он решает сходить в фамильное поместье того капитана. Я об этом читал. Это рыбина. Да ты гений! Пробравшись в дом, найдя корабль и получив по башке, его встречает месье Сахарин. К слову, по башке Тинтин получает немало. Это мой корабль. Вы уверены? Это не мой корабль. Не ваш, определенно. Рот Адоков проклят. Что еще вам удалось выяснить? Что вы со своей непропорционально большой головой похожи на тех людей из мультличностей. Как называют людей, которые плавают на кораблях и грабят другие корабли? Пираты, дегенераты, томаты и последний вариант – дегенераты. После разговора с максимально неподозрительным типом, Тинтин каким-то образом попадает в мою комнату и находит тот цилиндр, в котором находится старинный листок. 3 брата соединились. 3 единорога в едином строю, плывущие в полуденном солнце, заговорят. И вот тогда от света наступит просветление и приведет к кресту орла. Бред какой-то. Да и потом уже стемнело, а месье Тинтин распорядился о том, что в столь позднее время он никого не принимает. Но если это не отсылка на советского Шерлока, тогда я не знаю что. Открой дверь. Послушай, шутки в сторону. Он вернется.
Ему нужны были эти корабли, но я и подумать не мог, что ради них он пойдет на убийство. Кто? Ха, ни одной царапины. У нас на крыльце ранили человека. Что, опять? Да, миссис Хадсон, как в обычный понедельник. Перед отключкой, да, по версии мультфильма он после такого не сдох, толстяк успевает отметить на газете слово «Карабуджан». Я бы даже в здравом уме так быстро это не сделал, а он с дюжиной пуль в спине это смог. Жертвы нападения стал Барнаби Доус. Он один из лучших агентов Интерпола. Познакомьтесь, Дюпон и Дюпон. Это как если бы у Лестерида был его двойник. Абсолютно неопытные полицейские, которые служат комичными персонажами в данной картине. Осторожно, ступенька. Вижу. Только главное не перепутайте их. Это Дюпон, а это Дюпон. Могу не доверить вам эту улику? Все непременно. Вы обронили. Боже правый, Дюпон, повнимательней с уликами. Параллельно с основной сюжеткой веткой, мне нравится прикольное слово, в городе орудует карманник, который вследствие очень нелепой погони крадет бумажник Тинтина, в котором находился тот таинственный листок. К слову, во всем мультфильме очень крутая работа с камерой, благодаря которой этот мульт всегда очень приятно смотреть. У нас нет свитка, но мы знаем, что в нем было. Месье Тин. Тин? Да, Служба доставки. но я ничего не заказывал. Дело в том, что это вас нам приказано доставить. По правилам Яндекс доставки перевозить людей нельзя. Это Почта России. А, тогда ладно. Получив бесплатный билет на корабль, Тинтин оказывается в плену. Как вам здесь нравится? Весьма, спасибо. Простите, что не встал. Цыц. Ну что, нашли? Ничего нет. Что? Мне надоели эти твои игры. Свиток с единорога. Листок бумаги. Вроде этого. У меня его нет. Ты осознаешь ценность свитка. Я найду его. С твоей помощью или без. Свиток должен быть у него. Вопрос, куда он его спрятал. Сеньор Сахарин, капитан очнулся! Что? Он пришел в себя, обвиняет нас в мятеже. Говорит, вы настроили команду против него. Блин, мне нравится, что в дубляже сохранили акценты у разных персонажей. Это добавляет больше атмосферы. Надо поднажать, застряла. Она не застряла, идиот. Он подпер ее чем-то изнутри. Хочешь с нами поиграть, да, Тинтин? Тащи тротил. 250 тысяч? 250 тысяч. Когда мы сделаем это, твоими потрохами будут палубу драить. Эй, капитан! Мама моя! Пробравшись на верхнюю палубу, Тинтин встречает капитана данного корабля, команда которого взбунтовалась против него. Ты хотел застать меня врасплох, будто человека со спущенными штанами, да? Я бы все-таки предпочел, чтобы вы штаны не спускали. Вот грязная свинья. Он всю команду настроил против меня. Кто? Человек с кислым нравом и сладкой фамилией. Он их всех купил. Ха-ха-ха, шикарное описание Сахарина. Кстати, а как его полностью зовут? Иван Иванович, коллекционер, Эвкалиптовая улица. Иван Иванович Иванов с утра ходит без штанов, а Иван Иванович одевает штаны на ночь. Поищу способ убраться с этой пропитой посудины. Посудины? Кстати, в оригинале Тинтин был более накачанным. Как ты мог их упустить? Найти их. Найти обоих. Не волнуйтесь, мы убьем их, месье. Нет, только мальчишку. Между прочим, это тут он такой злюка, а в сериале Иван Иванович был обычным человеком и не имел за собой никакого злого умысла. А вы никак не связаны с Садоками и Шатом Линза? Что ты знаешь о единороге? Немного, потому и спрашиваю. Тайна этого судна известна только моему роду. Мой дедуля, испуская дух, успел рассказать мне эту историю. И что? И все. Я был так расстроен, когда он сыграл в ящик, что само собой утопил свое горе в вине. А утром, когда я очнулся, я все забыл. Совсем все? До последнего слова. Волкаш. Проклятье! Кто-то запер дверь. Ключа нет? Ключа? Да, с этим могут возникнуть трудности. Пробравшись в каюту и не без помощи сценариста забрав ключи, при этом не разбудив целую команду моряков, они хватают самое ценное, что есть на корабле. Есть! Берем только самое необходимое. Волкаш.
Там мостик? Да, сразу за радиорубкой. Что? Радиорубка? Ждите здесь, капитан. Зайдя в радиорубку, Тинтин находит то, куда направляется корабль. Параллельно капитан скидывает одну шлюпку, Тинтина замечает, стрельбище, погони, веселуха. Но лодка не айсберг, поэтому можно и врезаться. Разворачивайся! Слушаюсь! Капитан, пригнитесь! Пригнитесь! Вон они! А ну пусти! Теперь не уйдешь. Найти их и сделать все, чтобы они никогда не добрались до Бакхара. Направив путь на Бакхар, мы видим шикарный переход. Да и вообще, весь фильм мы будем наблюдать очень классные переходы. Это вам не «Звездные войны». Месье Филазель, меня зовут Дюпон. И Дюпон. Мы из полиции. Вот беда. С ума сойти. Месье Филазель. Ой, ну надо же. Вы целы? Блин, в этом мультфильме даже на заднем плане можно увидеть различные забавные сцены. Да по наличию деталей этот мультфильм опережает большинство сегодняшних блокбастеров. Какая бездна бумажник. Я ничего не могу с этим поделать. Нужно быть осмотрительнее. У нас в городе карманник орудует. Ну, тупые. Дюпон, вы посмотрите, хозяина этого тоже зовут Дюпон. О, вот это совпадение. Нет, это Дюпон без буковки Т, как в слове радость. Нет, это Дюпон с буковкой Т, как в слове мститель. Вы поняли, про какие Т они говорят? Вот переводчик, похоже, тоже нет. Ведь это у нас различие в Н на конце, а в оригинале они Дюпонт и Дюпонд. Или, по мнению переводчика, их зовут Дюпон и Тюпон. А вот этот бумажник Дюпон. Тин-тин. О, какой адский холод. Ага. Тин-тин, иди погрейся, юнга. Капитан, что вы наделали? Решил, так сказать, разжечь твое желание жить. Ну вот, теперь нам конец. Я слабак. Мы застряли здесь, Я эгоист. без всяких надежд на спасение, Я безнадежен. а Сахарин тем временем уже на полпути к Бакхару. Я бедный, жалкий неудачник. Знаешь, почему я пью? Потому что я пью. Классно. Мы спасены. Мы спасены! О, этот самолет послан небом! Троглодиты! Предатели-перевертыши! Работорговцы! Кстати, это фишка персонажа, что он всегда очень странно обзывается. Выпустите меня, австралопитеки! Несчастные, простофили, негодяи, бездельник, обжора! Не спускай глаз с этих годов. Поторопись! Провод системы зажигания перебил. Удачно выстрелил. Еще один заход, и мы их прикончим. А ну, руки вверх. А ты умеешь им управлять, а? Более-менее. Так как все-таки, более или менее? Менее не знаю, а вот больно будет. Решив пролететь через небольшую точку, персонаж замечает, что топлива недостаточно. Вместе с этим капитан находит согревающее средство и выпивает его. Быть может, это сумасшествие, но у меня есть план. На этом спирте мы можем протянуть еще несколько миль. Вы должны выбраться из кабины и залить его в топливный бак. Христофор Колумб. Капитан! Капитан, вы меня слышите? Вы молодец, капитан! Скорее заливайте бутылку в бак! Насчет замены бензина на медицинский спирт у меня вопросов нет, но полет на отрыжке – это что-то новое. Ярик, блядь! Ярик! После мягкой посадки и небольшой стрижки главные герои осознают, что они в пустыне. Тысяча каракатиц! Берберы! О, бутылка воды! Месть! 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 Капитан! Негодяи! Почему он бежит? Ведь нас орда! А насрать! Мне надо домой. Я должен вернуться в море. Капитан, у вас галлюцинации. Смотри, ты когда-нибудь видел что-то прекраснее этого?
Капитан от сильной жары и отрезвления начинает вспоминать рассказ дедушки о том, что случилось на том самом корабле. И мы видим, наверное, самый эпичный переход за всю историю мультипликации. Вот помните, когда выходил «Холодное сердце 2», все говорили, что это самый реалистичный пляж. Это мультфильм 2011 года. И тут не то что пляж. Тут хоть каждые 5 минут в скриншоте в Google карты вставляй. Настолько все реалистично. 1698 год. Судно в пути уже 2 дня. Дует попутный ветер, но вдруг... Красный флаг. Пленных брать не будут. После битвы, которая круче, чем в «Пиратах Карибского моря», алкоголь полностью испаряется из организма капитана, и он снова все забывает. Прям все. И даже после пробуждения не может вспомнить своего спутника. Это я, Тинтин. Он меня явно с кем-то путает. А что это за странная жидкость? А это вода. Что ни день, то новое изобретение. Но, спутав воду с водкой, капитан очень ярко дает понять, что он все вспомнил. Настал твой смертный час, Красный Ракхам. Стойте! Капитан! Теперь я все вспомнил. Все, что рассказывал мне дедуля. Говори, где он. Сначала тебе придется меня убить. Нет, я начну с твоих матросов. Ради спасения своих людей он был готов отдать тайный груз. Убить его людей! Нет, Ракхам, нет! Ракхам, ты дал мне слово! Ракхам! И сделав это, он тут же бросился вперед. Он схватил катавшуюся бутылку рома, откупорил ее и приложил к губам. Блин, как же этот чувак похож на реалистичного соседа. Высвободившись и решив устроить пиратам салют в честь их победы, начинается одна из самых лучших сцен во всем фильме. Не сегодня! Почему ты не хочешь разбудить свою команду? Ты не понимаешь, это для эпичности момента. Ты и весь твой род будет страдать от моего проклятия, Адок. Нет, только печень моего внука. Поняв, что Ванька это потомок Рахат-Лукума, наши герои устремляются в Бакхара, чтобы найти там третий свиток, где встречают знакомую нам парочку. Мы поймали вора, вернули твой бумажник и прыгнули на ближайший самолет в Бакха. Теперь шансы равны. Нужно разыскать 2 оставшихся свитка. Пьянка Кастафиоры. Забегу немного вперед и скажу: нет, я возмущусь. Как это возможно? Корабль находится за пуленепробиваемым стеклом, и способ, которым Ваня хочет это стекло разбить, это высокий голос. Человек в принципе не может разбить стекло голосом без использования трюков, ведь для этого нужно около 150 дБ, в то время как человек глохнет от 100 и выше. Да даже если бы и получилось разбить голосом пуленепробиваемое стекло, которое находится в метрах 20 от певицы, следующая сцена выглядела бы как-то так. Хватайте их! Что ты сказал? Что он сказал? Почему все молчат? Забрав свиток, начинается погоня. И тут идет почти 3-минутная сцена, снятая одним кадром. Это просто невероятно. Я, конечно, понимаю, что в мультфильме это сделать проще, чем в кино, но это все равно поражает. Попался. Свитки идут по порядку. Какие-то тайные цифры. Отпусти птичку! В обмен на свитки Тинтин спасает Хедека, но при этом теряет след, ведущий к сахарнику. И тут капитан говорит самую мотивирующую фразу за весь фильм. Мы проиграли. Много вокруг желающих назвать тебя проигравшим, глупцом, неудачником или пропойцей. Но никогда нельзя так говорить о себе. Ты посылаешь неправильные сигналы, а другие люди их принимают. Нужно сражаться за то, что тебе нравится. Уткнулся в стену, проломи ее. Молодой журналист вспоминает, что можно отследить корабль по его геолокации и, устроив в Сластене засаду, хватает его. Блин, это лучший смех, который я когда-либо слышал. Поздравляю, господа. Теперь он ваш. Нет, мы же полиция, мы не можем даже поймать преступника, который стоит перед нами. Сахарин?
Для вас господин Сахарин. Стоять! После небольшой суматохи начинается бессмысленная, но эпичная битва на кранах, в которой сладкоежка побеждает. Волкаш! Так что ты снова проиграл, Хэддок. Точно так. Откупоривай бутылку. Больше у тебя в жизни ничего не осталось. При выборе бумажка или коньяк, капитану ничего другого не остается, кроме как... А, Тинтин забрал свитки. Тогда бей. Вы видите? Это же координаты. И чтоб цифры сложились, понадобились все 3 свитка. И отправившись в далекое путешествие на соседнюю улицу, они приезжают по сути в то место, где все и началось. Капитан Хэддок, месье Тинтин, я ожидал вас. Вы знаете этот дом? С чего мы начнем? Где-то здесь вход в подвал. Нет, это не тот. А другой подвал где? Простите, месье, но у нас нет другого подвала. Назад. Капитан, помогите. Найдя тайную комнату, они отыскивают и то самое место, о котором говорилось в свитках. Открыв глобус, они находят ту самую шляпу с золотом и запиской. Шевалье оставил еще один ключик на самом дне глобуса, к 400 хендредвейтам золота, лежащим на морском дне. Как у вас с жаждой приключений? Она неутолима. И кино заканчивается. Конечно, после такого шикарного фильма, со всеми его деталями, да жути интересным сюжетом, его ожидал ошеломительный успех. Имя Тинтина разлетелось по всему миру, куча продолжений, мерча, и все это не в нашей вселенной. И я честно не понимаю почему. По сути, кроме бельгийцев, никто в мире Тинтина не знает. Ни веселых комиксов, ни классного мультсериала, ни прекрасного фильма. Это произведение ничем не хуже других популярных фильмов, и в некоторых аспектах оно даже лучше. Причем я, хоть и не являюсь фанатом данной франшизы, но я узнал о Тинтине еще до просмотра мультфильма на детском научном телеканале Да Винчи. Да, вместо того, чтобы на улице с детьми мяч гонять, я смотрел про то, как создавался транспорт, или про то, как люди жили в средних веках. Именно там я узнал про Тинтина. После чего, спустя несколько лет, посмотрел полнометражку. По ней, кстати, позже сделали игру. Зрелище вроде интересное, поэтому, если вы захотите, мы разберем и ее. Но об этом как-нибудь в другой раз.